Ребенок закашлял. Вы идете в аптеку за сиропом. Это стало нормой, но иногда кашель – это не просто симптом простуды, это сигнал тревоги, который нельзя заглушить сиропом. Родители теряют драгоценные часы, давая ребенку отхаркивающий от кашля, который вызван совсем другой причиной. Ложный круг, инородное тело в дыхательных путях, пневмония – это все начинается с кашля. Нужен срочно врач, если кашель появился внезапно, без предшествующей простуды. Ребенок задыхается или дышит часто, лающий кашель ночью со сиплостью, температура выше 38,5 больше 3 дней. Не ждите, вызывайте скорую. Сохраните это видео, оно может пригодиться в нужный момент. Поделитесь с молодыми родителями.